командой гостей. Я думаю, что вначале нужно предоставить слово игроку команды соперников. Ваши комментарии по сегодняшнему матчу. Знали ли вы о проблемах, которые испытывают Одесса со составом и как вы готовитесь к этой игре? Знали о проблемах Одессы, что три ключевых только стали пятерки будут играть в игре, но мы готовились на Одессу очень серьезно. Это не означало, что это слабая команда. но очень плохо выглядит и бюджетики этих игроков. Мы не очень сложный узел, который просил, показал на одежде, что мы не так решаем. Есть ли вопросы? Нет, спасибо. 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 А, теперь слово наставнику наших гостей. Царствович, ваши комментарии по сегодняшнему матчу. Ожидали ли вы действительно встретить такое сопротивление от обестроенного соперника? Да, мое основное работа будет, чтобы

приеми, кажда из них може едно игру по 20-30 очков, така што постарал се што сериозно игри. Било начало, я думаю, тоа што давление може чувствува се в игри нашите команди, притом што казал се шанс да играт очень сериозно команду, я думаю, што до конца шампионата тут не проиграем никому больше и надеюсь, что таки не будет очень хорошая конкурсация у вашей команды. Я, наверное, не будет плохо, на 40 минут, я думаю, что реально команда лучше. Удивил ли вас кто-то игроков команды соперников за Одессы в этом матче? Я фокусировался больше на, на, на игру, на игру моих игроков, не могу Есть ли вопросы к Йовицу? Да, Арсичам? Йовица, на какие, моми... на какие моменты в игре нашей команды вы обращали внимание на предматчевые установки? Первое основное было, чтобы мы разрешили как мы все после всей играть после кольца. -Ко Второе было, чтобы контролировали бросок Кривичу и, Болевичу. Потом, чтобы сделали какое-то предимство в быстрой игре, мы не играли очень умно всю игру, мы старались, чтобы ритм был выше. У вашей передней линии не хватает игроков, чтобы 40 минут лежали. Это было что ж, спасибо. Поздравляем вас с победой.